Сегодня будет набор в команду. Будешь разыгрывающим защитником. Хоккей на траве таких нет, пап. Хоккей на траве? Меня зовут Андре Джонсон. У меня отличная карьера, роскошный дом и любимая семья, в кругу которой я и живу. Привет, пап. Сын, дай мне хоть глоток кофе сделать, пока ты меня не достал. Но будучи успешным чернокожим, я порой ощущаю себя восьмым чудом света. Посмотрите налево и увидите невиданное. Мифическую чернокожую семью. И мне кажется, чтобы влиться в общество, мы стали забывать о родной культуре. Здоров, Энди. Здорово. Энди? Ничего общего с Андре. Все думают, я стильный и дружелюбный. Или ты ненавидишь отца и играешь в хоккей на траве. Думаешь, я слишком остро реагирую? С какой стати мне вообще так думать? Ты права, детка. Люблю тебя. И я тебя. Нет. Пап, я хочу бар-мицва. Иудейское имя. Я так думаю, либо Шлома, либо Шмул. А что, отличный выбор. Значит так, я считаю, моя семья должна быть черной, не черноватой. Папа меня пугает. Предлагаю взять перерыв от черного и съездить за белым йогуртом. Ура! Эй, эй, стоп, стоп, притормозите. Младший, когда тебе исполнится 13, я тебе устрою настоящий африканский ритуал взросления. Стой тут и чувствуй связь с корнями. Лучше бы телек посмотрели. Зря ты дергаешься. И это говорит метиска, которая официально даже не чернокожая. Так я не чернокожая? Расскажи об этом моим волосам и заднице. Ты сам этого хотел. Создать для детей комфортные условия, которых у нас самих не было. Походу, я все испортил. Ты пойми, у отца работа такая, все портить, а потом все исправлять. Раз пацан хочет бар-мицва, будет ему бар-мицва. Дамы и господа, хип-хоп про мицва Андре Младшего. А вот звать его Энди я отказываюсь. Исполнительные продюсеры Энтони Андерсон и Лоренс Фишберн. Черноватый. Боже мой. Пойми, ты должен держаться своей культуры. Если честно, меня сейчас волнует, как впервые подержаться за сиську. Не вижу ничего плохого. Черноватый. Смотрите осенью по средам.